Thank you. Його образ особливий. Навіть другорядні ролі він робить незабутніми. Олексій Горбунов український актор театру і кіно. Незабаром глядачі побачать його в образі керівника одеського карного розшуку в серіалі Одинак, прем'єра якого відбудеться на 2+,2. плюс Саундтрек до серіалу створили музиканти гурту Антитіла. Днями вони презентували кліп на пісню Одинак. До речі, головну роль у відеороботі також виконав Олексій Горбунов. Сьогодні актор та співак Тарас. Тополя завітали в гості до сніданку, як зірки працювали над кліпом, поговоримо уже за мить у студії. Доброго ранку, Олексія, Доброго ранку, Тараса. Вітаємо в студії. Ну ось зараз кліп, який написала пісню. Так розуміє, ти писав пісню сп, з чим, розкажи, будь ласка, спеціально. Ти знав, що буде грубунов грати? Так, тобто був певний референс, і ну ми розуміли власне тему, угу. і хотілося написати такий. Аудиобоевик. Аудиобоевик. А кроме еще в клипе кадры не с фильма, а специально занимался для клипа. Да. Да. А, Алексей, вы кого играете в клипе? Кто этот персонаж? Это персонаж, если мы о картине говорим, это одиночка. Это, в общем, такой человек-следователь. Честный мент, я его называю, если в двух словах. Это мент, который рубится со всеми. Он рубится со своими ментами-взяточниками. Он рубится с братвой. Он рушит очень много. Он вот, действительно камикадзе, который выбрал путь воина, и у него есть только сила духа, ну и дочка, собственно, по сюжету у него дочка 16-летняя, mm -hmm. которая попадает, в общем, в историю не очень хорошую, и он, конечно, ради дочки, то есть этот человек живет ради работы и ради своей дочери, потому что они живут без матери, и, собственно, для него дочь это единственное вот его такое светлое место в его душе и сердце, mm -hmm. а все остальное это тьма и борьба вечная, поэтому одинаково. Одинак, борьба одинак, со злом. Борьба со злом, да, если мы так символично, борьба со злом, и поэтому я считаю, что парни, Тарас и группа антитела. Я эту песню, они написали песню еще, когда мы снимали кино, да, Тарас, mm -hmm. было же, по-моему, При, пришли еще на съемки. Раз послушал, два, как-то не очень впечатлило. Ну, хорошее, хорошее, потом очень тяжело снимали. Потом режиссер Витя Конисевич нарезал просто кадры, говорит, хочешь посмотреть, как песня будет в кино звучать? И просто взял кадры, подложил песню, и она зазвучала для меня абсолютно по-другому. А когда уже вышел клип, когда уже клип мы снимали, и, и, и вышел уже клип, то, конечно, меня эта песня, я ее по-новому услышал, она меня разорвала, я теперь дикий фанат группы «Антитела». Да, и очень приятно, что у нас такие действительно талантливые, молодые, по-настоящему сильные, перспективные... В Ну вот мы тут эфира... Держу за вас кулаки. Вне эфира общались, Тарас, Тарас про, про гастроли в Соединенных Штатах. И, пользуясь случаем, уже пытались дариться про билеты для своих друзей. Да, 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 да. Я прошу, чтобы в Нью-Йорке друзей... А когда гастроли, У нас тур начинается в, в В Нью-Йорке, в, Америке в Сичне. А, власне, в лютому начинается великая гастрольный тур в Украине. Mm -hmm. То, украинцы, наши земляки, чекайте нас в Украине в лютом, заедем всюди. Ну и Алексея запрошуем на концерт. До речи, хочу сказать, что в Алексея так само гастрольный график дуже насыщенный. В марте мы, у нас, оказывается, один директор, который возит, <laughs> тоже вот даже здесь. У меня просто будет сейчас тоже, я сделал премьеру спектакля, «Черная шкатулка» называется. Mm -hmm. Позавчера открываю афишу, чтобы посмотреть там, как билеты, сколько мест. Сразу же антитела. Большой тур по Украине. Мало того, потом мне директор звонит, Максим и говорит, а ты знаешь, что я вот хлопцев возить буду? Я говорю, как? Так что, пожалуйста. Вы... Не просто, да. мне просто Не просто. Черная шкатулка, просто скажу, раз есть такая возможность, это премьера будет. У меня 6 декабря будет Конечно. в Николаеве, 7 декабря будет в Одессе и 8 а раскрыть, в Херсоне. А Расскажите, о чем спектакль? спектакль, вы знаете, ввиду того, что сейчас же очень сложно большие постановки театральные делать, все приходится за свои деньги, все на минимуме. У меня группа груз пилота, с которой мы уже 12 лет играем. Mm -hmm. Помимо кино и театра, я с группой вот эти диск мы записываем. Поэтому придумали такую форму. Музыканты сидят на сцене. Я читаю тексты и стихи. Uh -huh. Звучит постоянная музыка, которая... То есть у нас декорации нет, музыканты и есть, собственно. Uh -huh. И декорация, и живое такое дыхание спектакля. Идут очень хорошие стихи и тексты о любви, о женщинах, о войне, о детях. Философские простые, простые, очень понятные вещи, потому что автор Людвиг Ашкенази. это, в общем, известный человек. Так и называется его книга Черная шкатулка. Это маленький, короткий. И эсэ, и белый стих о жизни, если так в двух словах, и Это когда ближайшее можно будет. увидеть еще раз? 6 декабря мы будем в Николаеве премьера, 7 декабря в Одессе премьера, и 8 декабря в Херсоне премьера. А в Киеве в конце декабря будем играть. Когда где, я еще сообщу. Я приглашаю. Ну, конечно, игру Алексея Грубного. Думаю, что вы все придут. Дякую, Кстати, антитела. Я надеюсь, тоже, что мы обязаны первые прийти на спектакли. Ну, я думаю, что куда же Дякую вам, дякую за. Чекаємо на серіал, чекаємо на гастролі і чекаємо на нові роботи в театрі і кіно. Тарасто Туполя, Оксі Грубнов був у нашій студії з презентацією нової роботи з новим кліпом до серіалу Одинак з Олексієм Грубновим, який після написав Тарас Поль. Дякуємо за класний класників.